Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Никита Маковецкий, это мой канал Никита Маковецкий. И сегодня я вам покажу, как сделать подсвечник осенний из простой банки. Для этого нам понадобятся любые нитки, ножницы, листья, сушеные, живые и свечка, конечно же. Мы берем нашу нитку, немножко отрезаем, кладем наш лист в банке и придерживаем его немного. Бат вот так держать, обвязываем наш лист. Вот так, чтобы получился. Потом также берем второй лист. У меня они сушеные, поэтому они могут немножко поломаться. Также придерживаем его и обвязываем. А, так, где у меня еще маленький. О, вот еще маленький есть. Я его беру и также обвязываю мы делаем с каждым листом. Довольно-таки красивый подсвечник может получиться. Еще очень важно, когда все листья будут завязаны, чтобы они не загорелись, а обрезать лучше их. Чтобы на пути у свечки ничего не стояло. Так, берем. конечно можно не завязывать еще внизу лучше немного положить листья после того как все листья у вас есть вы берете вот так вот и обвязываете их вот так вот и делайте небольшой узелочек отрезайте. И вот, даже можно немного вниз отпустить его, вот, внизу что то получилось. И вот ваш осенний подсвечник. Туда можно поставить свечку, и он будет гореть. Вот такой подсвечник получился у меня осенний. Даже можно Спасибо за просмотр. Это было видео, как сделать синий подсвечник своими руками. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.